И так потихонечку, полегонечку возвращаюсь в наш отельчик. По пути делаю маленький такой репортажик. Отельчик очень хороший, такой уютненький, вы знаете, такой, такой, по-английски говорят homey, от слова home, как домашний такой. И такое название aqua, вода. Вот видите, семьи сюда приезжают, потому что Майами-Бич, я говорю, вот буквально тут до пляжа, минут 10, может быть 5 быстрым шагом. Поэтому, конечно, это место пусто никогда не бывает. Это, по-моему, третий раз в этом отеле мы останавливаемся. Я уже сегодня, уже в этом районе, где мы живем, уже сделаю. Уже завтра, возможно, сюда мы не попадем, в этот район, где я сейчас делаю видео. Поэтому, может, мы куда-то в другое место пойдем с вами. Вот видите, сейчас же Хэллоуин на носу. Кстати, мы попадаем на Хэллоуин. It's okay. Мы 29-го уходим, 30-го в океане, а 31-го мы приходим в Пуэрто-Рико, Сан-Хуан, столица Пуэрто-Рико острова. И, короче, Хэллоуин мы там попадаем. На этот остров мы проведем. И, кстати, он приезжает приходит туда после обеда и уходит, по-моему, час ночи. То есть вечер там будет в Пуэрто-Рико. Просто там мы были раза 4 уже. Вот. Все знакомо. Но я имею в виду, что посмотрим, как там Хэллоуин. И на корабле мы тоже попадаем и сравним с другими Хэллоуин-партиями, когда мы были на других круизлайнерах. Сравним. И заодно по пути о торговле. Видите, когда написано Store Closing Final Days. Магазин закрывается, финальные дни, последние дни. То есть они уже, получается, как у них можно прийти и купить что-то подешевле. Допустим, то, что стоит дороже, возможно, даже и дешевле. Но я хочу сказать, даже если подешевле, 100 за кроссовки это не дешево. А эти 49. Сразу вам цены. Видите, $49. Значит, получается, закрывается. Видите, видите, end of season sale, buy one, get one free. Короче, получается, одну покупаешь, а вторую бесплатно вам дают. И 60% all apparel. Вот, это прикид, одежда. Вот видите, заодно мы я вам сниму. Правда, здесь, конечно, да, $39. Вот сейчас модно вот такие почему-то стало. 39 красного цвета. И заодно сразу New Balance фирма. Сравните, сколько стоит у вас, не у вас, а у нас. Я иногда говорю у вас. Прошу меня не обвинить в антипатриотизме. Потому что между словом патриотизм и любовь к родному городу это абсолютно разные вещи. То есть я очень люблю свой родной город и никогда этого не скрываю. Вот это видимо, какая-то что-то. Это шоу. Это не то. Сюда, видите, уже кто-то заходит. Понятно, любители каких-то острых ощущений. Я, конечно, камеру на них не направлял, потому что, в любом случае, это немножко неприлично, когда люди занимаются своей определенной профессией и влазить в их частную жизнь. И вот здесь такого типа, как автомобильчики. То есть это кубано, как вот, если у нас, где мы живем, видите, я недалеко отошел, наша гостиница буквально на следующей линии. Если у нас в основном это представители латино, это мексиканцы. Вот заодно здесь с ними, видите, какие
что они делают. Цены, видите, как цены какие перед вами. То есть как бы полуфабрикаты, из чего это натуральное тесто, перед вами все это делают. Вот. То есть вы зашли уже в район где сейчас сеть ресторанов один за одним. Вот, и в основном здесь, конечно, превалирует итальянское. Вот, очень популярно здесь. Особенно я заметил во Флориде. Вот, итальянская и кубинская кузин или кухня. Так будем говорить. Вот видите, опять-таки, здесь, в пределах в среднем $20, $25 за одного человека. Да. Ну сегодня совсем здесь не шумно, я бы так сказал, потому что, еще раз повторяю, сегодня среда. Сегодня среда. Потому что обычно, когда выходные действуют, вообще. Вот, видите, и вот этот район называется, сейчас мы Espanola Way. Понятно, что кубинцы, основная масса, которая здесь вовлечена в торговый бизнес, рестораны и так далее, безусловно, выходцы с Кубы. Видите, Гавана, везде они здесь. Кубино, которые сорвались от коммунистического режима в первые годы оккупации коммунистами, Фидель Кастро и так далее, вся эта банда, которая превратила в когда-то цветущий остров, где моряки мои говорили, которые со временем, когда-то у меня в Шаэте, говорит, если девочку хочешь, говорит, мыло, Красная Москва и так далее, и все, она твоя. То есть до этого Куба такая не была, пока она была Кубой, а не островом свободы, как его называли. И в тот период сорвались многие. И потом в 80-м году, кстати, это очень хорошо отражено в фильме «Лицо со шрамом», опять-таки с Аль Пачино, когда Тони Монтана с основной массой иммигрантов, когда Кастро почему-то расщедрился, непонятно по какой причине, что так, не хотите, уезжайте. И дал всем свободу выезда в Порт-Мариэль. И масса иммигрантов тогда рванула сюда, в Кубу, и которые превратились здесь в прекрасных и, будем говорить, успешных бизнесменов. Вот видите, как у них здесь просто запах морепродуктов. Вот это мортаделла, это вариант нашей русской любительской колбасы. Безусловно, наборы сыров с плесенью, будем так говорить. Это то, что они могут вам предоставить. И вот такой, видите, interior, это внутренняя обстановка очень красивая, такая уютная, будем так говорить, уютная. И вот как раз вот все, будем говорить, все дети уже, конечно, эти семена, возможно, и внуки, они довольно плотно, именно Майами. Поэтому мне в свое время, не помню, как-то на Майами-Бич, в один из наших визитов я беседовал с кубинцами. Они, так же, как и мы, понаехали в свое время нашего возраста. И вот муж и жена
Очень приятная такая пара была, она очень красивая женщина, потому что глубинки сильные бывают, вопросов нет. И мы с ними, когда разговорились, то вот они как раз и были из той когорты, будем говорить, когда 80 или 82 или 80, я точно не помню, Кастро, окей, если не хотите жить с нами, с нашем острове Свободы, езжайте в несвободную Америку. Все. И вот в тот период они успели, потому что потом, опять все закрылось. Вот, как вы помните, все это было нелегко. А в принципе, я считаю, это правильно. Если вам не нравится жить в какой-то системе, то дайте этим людям выйти. Что они там под ногами будут? Пусть едут, испытывают свою судьбу. Пожалеет, не пожалеет, это их частное дело. Это и есть мир свободы. Не нравится, уезжай. Ну, сегодня мало, совсем, ребят, людей. Тут обычно платками, музыка вовсю, итальяно, челентано, что угодно. В основном европейская или кубинская, итальянская музыка здесь играет, челентано, Тота Катуньо, Зуккеро, ну, короче, все. Ну все, пойду я, наверное, к Ане, потому что уже время 11:10, ля-ля-ля-ля-ля, а пора и честь дать. Окей, и на этой ноте я уже закончил репортаж. А сегодняшнего надо быстренько успеть, пока горит еще этот знак. Я закончу репортаж о нашем первом вечере в нашем прекрасном и любимом Майами накануне такого же приятного и любимого занятия, как круиз под номером 25 в нашей круизной биографии. 15-дневный круиз на Карибы, на MSC Seashore. Окей, бай-бай. Всем спасибо за внимание и за просмотр. Все.